А кто здесь вообще спать будет? Да не знаю, мне тут даже в кофте холодно. Хорошо, что мы на втором. Да, тут согласна. Прям комфортом веет. Девочки, забыла вас предупредить о том, что на кровати вдвоем спать нельзя. Кто-то один должен спать внизу на диване, кто разберитесь сами. Угу. Ну, я думаю, понятно, что я тут буду спать. А почему ты? Ну, потому что такая правильно зарядки постоянно ходишь, тебе быстрее туда. И как это вообще влияет? Ну, короче, все, я тут буду спать. Хорошо, давай с тобой договоримся. Давай, как? Помнишь, тебе мои духи понравились? Гуччи. Ну? Ну вот, смотри. Давай ты будешь на протяжении смены брызгаться ими каждый день, а я буду спать здесь. Да не заканчивается уже, не. Фигня. Я тут буду. Хорошо, давай по-другому. Ну? Один день я тут, другой ты. Да ты сейчас у меня полетишь на этот диван. Чё сказала? Девочки, вы что тут? А ты чё? Да Чё я такое? просто кровать нашла, какая-то свободная была, вот решила... Диван? Нет, кровать там какая-то была свободная, принесли вот на первый этаж. А мы типа тут спать будем или как вообще? Ну да. Ну ладно. Ладно. Ну, Я думаю, погорячились обе сразу. ну да, прости меня. Да, ты меня тоже. Ну, давай. А чё ты левую руку тянешь? Ты меня вообще не уважаешь или что? Да что ты опять вспылила? Я просто руку Да, даю да? пожать. Я Давай. перепутала, понимаешь?